Я выброшу гражданский кодекс в урну, а с ним и уголовный заодно. Диплом юрфака под диван засуну, чтобы в сердцах не выбросить в окно. Я больше не хочу служить юристом, все это имитация и блеф. Пойду я лучше нынче в юмористы, чтоб веселее жизнь была у всех. И даже если выпью много слишком, смеяться буду громко над собой, что был наивным, искренним мальчишкой, считая, что почетно быть судьей. Теперь забили дружно все направо, очнулся я, налив стакан 100 грамм, что кукиш с маслом сунула держава, намазав нос горчицей прежде нам. Поэтому писать я буду басни, слагать стихи и думать в тишине, что знать закон нет смысла и опасно, поэтому диплом не нужен мне. Надену я смешной колпак на людях, пусть покажусь кому-то дураком. А те, кто нынче с умным видом судит, себя узнают в юморе легко. Уж лучше веселить людей немножко, смешить ведь это не судить, не грех. А кодексы я выбросил в окошко, чтобы иллюзий не было у всех.